Jaya Jaya Gopeshwara Vrindavanama Jaya Jaya Krishna Sakha Vajudvija Yeah.
Rasa Mandala Jaya Jaya Radha Shama Jaya Jaya Rasa Lila Sarva Mala Rasa Mandala Jaya Jaya Radha Shama Jaya Jaya Rasa Lila Sarva Manara Jaya Radhe Jaya Krishna
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Оказаться здесь среди вас.
Is God Samara the Yatra King? Time! Is God Samara the Britain May King? Time! Go bring them in there! I first came to Samara in 1994. Первый раз я приехал в Самару в 1994 аж году. And we were in this place. И мы были в этом же месте. But it was a bit smaller. Но оно было тогда размером поменьше. It was a little izba. Маленькая избушка была. Yes, but then, well, it grew. Но затем избушка разрослась. Yes, but many nice devotees here in Samara. И очень много принимает теперь самарских преданных. So I always like to come. И я всегда с радостью приезжаю сюда. And this, it was the first place, other than passing through Moscow for a couple of hours. Это было первое место, которое я полноценно посетил, не считая Москвы, которое я проездом был 2 часа буквально. Something like that. So anyway, Hare Krishna. Hare Krishna. I hope you're all happy in Krishna consciousness. И я надеюсь, все вы очень счастливы в сознании Кришны. Да. Или да, Харибол. Другого варианта нет. Now, is Radha Priya Prabhu here actually? Радха Прия Прабху здесь вообще присутствует? Да, вот до свадьбы. Oh, okay. Anyway, so, yeah, we're meant to talk something about Krishna in Vrindavan. Нас попросили рассказать что-то про Кришну во Вриндаване. Вот, я не знаю, exactly what. Что-то я не знаю, что конкретно, честно говоря. But we'll just try and say something. Но мы попробуем и что-то все-таки расскажем. And this is very favorite song. Песня, которую мы спели, она одна из любимых песен. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur would often sing the song at the beginning of a public program. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur часто пел эту песню перед началом общественной программы. And so it's a very nice introduction to Vrindavan and Vraja Bhakti. Эта песня сама по себе является замечательным вступлением во Вриндаван и во Враджа Бхакти. And so let us go through the translation now. Давайте прочтем перевод. And say a few words as we go. И прокомментируем то, что мы будем читать. We only have a couple of nights. I don't know if it'll be enough time. У нас всего с вами буквально 2 вечера. Не знаю, успеем ли нам общаться. So maybe, we'll have to wait till next year to finish it. Возможно, нам придется подождать следующей встречи, до следующего года, чтобы успеть закончить наше общение. So all glories to Radha and Krishna in the divine forest of Vrindavan. Слава Радхе и Кришне и божественному лесу Вриндавана. All glories to the 3 presiding deities of Vrindavan. Слава трём главным божествам Вриндавана. Шри Говинда Гопинат and Мадан Мохан. Шри Говинда Гопинатхе и Мадана Мохана. For poetic reasons, the names have been put in a certain order here. Имена божеств расставлены специально в таком порядке, чтобы была рифма. For poetic reasons, right? Yeah. But actually the order, there's a specific order to these deities which is a little different. Но на самом деле духовная последовательность поклонения этим божествам другая немного. First is Madan Mohan. Сначала на первом месте стоит Madan Mohan. Madan Mohan means Krishna, who is the attractor of Cupid.
Мадан Махан – это означает тот самый Кришна, который привлекает Купидона. Мадан – это Купид, и Мохан – means to attract. Мадан – это Купидон, а Мохан означает привлекать. And Krishna, well, Krishna is so attractive. Кришна очень привлекательный. He attracts Cupid, who otherwise attracts everybody. Он привлекает самого Купидона, работа которого привлекает всех остальных. Cupid is famous for firing his arrows. Купидон известен тем, что выстреливает своими стрелами. And generally, the idea is people think Cupid he is dealing just with the attraction between male and female. И обычно люди считают, что Купидон выстреливает своими стрелами в сердца мужчин и женщин. And maybe that's his main sort of field or interest. И может быть, эти любовные романы — это его и основное поле деятельности. But actually he's involved with any type of material enjoyment. Но на самом деле он отвечает за все виды материального наслаждения. And we all are trying to be devotees or become devotees. Мы все стараемся быть преданными или только начинаем становиться преданными. And undoubtedly we've all felt the influence of Cupid. И несомненно, что все мы с вами ощущали на себе влияние Купидона. Probably you've all felt a little material attraction sometime. Буквально это означает, что иногда все вы ощущали на себе какое-то материальное влечение. Any of you experienced any material attraction? Ощущали материальное влечение когда-нибудь? We have one man here. У нас есть тут один представитель мужского пола. If you want to know about it, just ask him. Если хотите узнать поподробнее, спросите у него. But everybody actually is influenced by Cupid. Но на самом деле Купидон оказывает свое влияние на всех. One time a devotee approached Srila Prabhupada. Однажды преданный подошел к Шриле Прабхупаде. And he said, Srila Prabhupada, this Krishna consciousness is so nice. И сказал Шрила Прабхупада, это сознание Кришны такое замечательное. I feel no attraction for the opposite sex. У меня пропало всякое влечение к противоположному полу. Jai Sasnaniya Krishna. And Prabhupada looked at him. Прабхупада посмотрел на него. And said, oh. И сказал, да ты что? Something is wrong with you. Может, с тобой что-то не так? Anyway. We're all subject to that sort of influence. Так или иначе, мы все являемся объектами влияния этой материальной энергии. But to really become situated nicely in Krishna consciousness, you have to become a little free from the influence of Cupid. Но для того, чтобы должным образом утвердиться в сознании Кришны, необходимо выйти из-под влияния Купидона хотя бы немного. So now, if we are really attracted, if we really attached to Krishna, если мы действительно привязаны, нас влечет к Кришне, if we're always thinking of Krishna, если мы всегда размышляем о Кришне, it means Krishna is with us. Это означает, что Кришна рядом с нами. Yes, and he will attract Cupid. И он будет привлекать Купидона. And so Cupid may not bother us so much. И тогда Купидон на нас уже внимания обращать не будет. In Vrindavan town there is a place called Apsara Ghat. В Вриндаване есть такое место, которое называется Апсара Гат. It's a kind of obscure place. You might have walked past it and not even known that that's the place. Это само по себе неприметное место, которое вы могли просто пройти и даже не обратить никакого внимания. But don't worry, near Pespacuitas, Patamushta, it is in our book.
Нет причин для волнений, потому что подробно об этом месте рассказывается в нашей книге «Вриндаван. Место игр Господа». So just get a copy from Prabhu Kripa Prabhu and you'll be fine. Количество копий ограничено, поэтому торопитесь, пожалуйста. So anyway, that place is there, and it's one of the main centers of the Rasa dance. Итак, это место на самом деле занимает одно из центральных мест в танце Раса. And one time Cupid heard about Krishna dancing with the gopis. Однажды Купидон услышал о том, что Кришна танцует вместе с гопи. And that Krishna says he's completely transcendental. И Кришна говорит, что он полностью трансцендентен. And he can dance with any beautiful lady or a whole lot of them and be totally unaffected. Он в состоянии танцевать в компании множества красивых девушек и даже с любой из них, и на него это не произведет ровным счетом никакого впечатления. So Cupid thought, we'll see about that. Купидон подумал, ага, посмотрим. I'm gonna fire a few arrows at Krishna. Я пару стрел выпущу в сердце Кришны, посмотрим, как он себя поведет после этого. Посмотрим, как он тогда сможет выдержать красоту гопи. Итак, он отправился на Апсарагат, где танцевала Кришна с гопи. И это была очень красивая сцена. Очень красивая сцена предстала взору Купидона. So, Cupid, he saw Krishna there. Купидон увидел Кришну. And he saw, wow, Krishna is amazing, beautiful. И подумал, ну ничего себе, какой же красивый этот Кришна. Anyway, that's okay. I'm gonna shoot him with an arrow. Так, ну все, за дело, пора стрелять в него. So he put an arrow on his bow. Он достал стрелу, прицелился из своего лука. He tried to aim at Krishna. И пытается поймать его, пытается прицелиться хорошенько. But Krishna was moving so rapidly. Но Кришна двигался так быстро. That Cupid could not aim because Krishna was always moving. Что у Купидона даже не получилось прицелиться толком, потому что Кришна постоянно менял местоположение. So Cupid thought, okay, I'll get him this time. Купидон подумал, так, ну все, вот сейчас я попаду. So again he aimed. И снова он прицелился. And he thought, wow. Krishna's really beautiful. И в этот момент он подумал, ну какой же все-таки красивый этот Кришна. But then Krishna moved. Затем Кришна двинулся. So he couldn't fire his arrow. И Купидон так и не смог выстрелить. Then he thought, right, this time I'll get him. Ну вот сейчас я соберусь и точно попаду в него, подумал Купидон. He aimed right at Krishna. Прицелился прямо в Кришну. And then he saw, wow, Krishna is incredibly beautiful. И тут он заметил, что Кришна на самом деле неописуемо сказочно красив. And Cupid fainted. И Купидон упал в обморок, лишившись чувств. Yes. So therefore Krishna's Madan Mohan. Поэтому Кришну называют Мадана Махан. He attracted Cupid. Он привлек самого Купидона. So in relation to us and Vraja Bhakti. Относительно нас и Vraja Bhakti. If we keep focused on Krishna. Если мы продолжаем сосредотачиваться на Кришне, then Krishna will be with us. Тогда Кришна будет рядом с нами. So, and then Cupid may come, wanting to fire his arrow at us. И даже если придет Купидон, желая выстрелить в нас своей стрелой, but then he will see Krishna there. Но тогда он увидит Кришну рядом с нами. And he will faint. И упадет в обморок, лишившись чувств. Понимаете? This is how you become free from that material influence. Понимаете, как освободиться от этого материального влияния? And Madan Mohan, he is the presiding deity
of the first stage of Krishna consciousness. Мадана Махан является главенствующим божеством первой стадии сознания Кришны. What is that called? Как называется эта стадия? Sambandha. Sambandha means basically relationship. Sambandha означает в основном взаимоотношения. Everything is related to Krishna. Всё связывается с Кришной. And of course, we are related to Krishna. И естественно, что мы сами тоже связаны с Кришной. So one of the main things in the beginning of Krishna consciousness is to get some idea that I belong to Krishna. И основополагающим фактором, который мы должны усвоить на ранних этапах сознания Кришны, это «Я принадлежу Кришне». And everything belongs to Krishna. И все вокруг принадлежит Кришне. So I should engage myself and everything in Krishna's service. Поэтому мне нужно задействовать в служении Кришне себя самого и все вокруг. So this is sambandha. Это самбандха. Yeah, relationship with Krishna. Взаимоотношения с Кришной. And another interesting important point is that Srimati Radharani attracts Krishna. И еще один важный и очень интересный момент заключается в том, что Шримати Радхарани привлекает Кришну. Krishna attracts Cupid. А Кришна привлекает Купидона. Therefore he's Madana Mohan. Поэтому он известен как Мадана Махана. Radharani attracts Krishna. Радхарани привлекает Кришну. Therefore she is Madana Mohan Mohini. Поэтому она известна как Мадана Махан Мохини. And Krishna becomes uncontrollably attracted to Radharani. Кришна привлекается Радхарани неконтролируемо. Prabhupada gives an example of this in Nectar of Devotion. Шрила Прабхупада приводит пример этого бесконтрольного влечения в Нектаре преданности. That Krishna, whenever he sees Radharani, he tends to lose control. Где бы Кришна не увидел Радхарани, там же он и теряет контроль. And he doesn't know what he's doing. И он даже не понимает, что он делает. He may drop something. Он может что-то выронить из рук. He may turn around and walk into the wall. Он может развернуться и со всего ходу пойти в стену. He may be speaking to someone and suddenly he sees Radharani. He may start talking nonsense. Он может идти общаться с кем-то, внезапно появляется Радхарани, и он начинает чепуху молоть. Because he becomes overwhelmed with his attraction to Radharani. Потому что эмоции, влечение к Радхарани переполняют его сердце. So basically, Srila Prabhupada explains in Nectar of Devotion. Фактически Шрила Прабхупада объясняет в Нектаре преданности. That one time Krishna was feeling a little frustrated. Однажды Кришна чувствовал себя немного разочарованным. Whenever I see Radharani, I become bewildered and do something stupid. Всякий раз, когда я вижу Радхарани, я все время начинаю какие-то глупости вытворять и все время впадаю в замешательство, говорил Кришна. And she and the gopis laugh at me. Она вместе с гопи просто смеются надо мной. And others, they also laugh at me. Да и все вокруг смеются надо мной. So I don't like this. I've had enough of this. Мне это не нравится. Достало уже. So Krishna made up his mind. All right. Next time I see Srimati Radharani, I will be completely cool. Итак, Кришна решился, что как только он в следующий раз увидит Радхарани, он будет абсолютно спокоен. Totally unaffected. Никакого виду даже не покажет, что она его волнует. Нет. So Krishna's waiting. Okay. When are they going to come? Кришна собрался и ждет. Так, но когда они появятся? And now he's milking the cows. Он в этот момент доил корову. And sure enough, in after a little while, here comes Radharani and the gopis.
вместе, как не Радхарани вместе с Гопи. And Krishna saw them coming. И Кришна увидел, как они приближаются к нему. Krishna thought, right, this is it. I am cool. Кришна напомнил самому себе: да, все, ты спокоен. I am milking the cows. Я тут корову даю, просто все хорошо. Everything is just normal. Все нормально у меня. No problem. Нет проблем. Just a problem answer. So there he is milking away. И вот он доил, доил, доил. And the gopis came walking by. А гопи в этот момент к нему подошли. And they looked at Krishna and they said, oh, that's unusual. He seems kind of self-controlled. И начали переговаривать между собой. Как-то необычно парень себя ведет. Что-то неконтролируемое, похоже, проявляет опять. And Krishna thought, I'm really doing good today. Нет, а Кришна сидит, ты абсолютно уверен, что я-то сегодня молодец. Suddenly, Radharani and the gopis just burst out laughing. Внезапно Радхарани и гопи разразились хохотом. Oh, look at Krishna. Oh, no. Только посмотрите на этого Кришну, не может быть. And Krishna thought, what happened? А Кришна подумала, что же происходит? I'm cool, I'm milking the cows. Я тут вообще само спокойствие, сижу, корову даю. Then Prabhupada explains. Затем, как объясняет Шрила Прабхупада, Krishna noticed. Кришна обратил внимание. He was milking a bull. На то, что он доил, а доил он быка. And Krishna thought, oh no, I've done it again. И Кришна тогда понял, о нет, снова попал. So Krishna's Madan Mohan, but Radharani is Madan Mohan Mohini. Итак, Кришна известен как Madan Mohan, а Радхарани известен как Madan Mohan Mohini. So in the beginning stage, by the mercy of Madan Mohan, we at least get some idea that we are related with Krishna and everything is related with Krishna. Как минимум на ранних стадиях сознания Кришны у нас появляется идея того, что каким-то образом все связано с Кришной и мы в том числе. And then the next stage is to act on that basis. А следующая стадия заключается в том, что мы начинаем действовать на основе этого понимания. That is called, the stage is called Abhideya. Эта стадия называется Abhideya. And it means that now you actively engage in devotional service. Что означает, что теперь мы активно заняты преданным служением. And the presiding deity of that stage is Govinda. А главенствующим божеством этой стадии является Говинда. Govinda, go means the senses. Go означает чувство. And Inda means the king or the master. Инда означает царь или победитель. So we engage under the protection of Madan Mohan, so we don't get too affected by Cupid. We then engage in devotional service under the care of Govinda. Итак, теперь мы занимаемся преданным служением под защитой Мадана Махана, чтобы Купидон у нас стрелой своей не выстрелил, а Говинда заботится о процессе нашего преданного служения. And then when we've made very nice progress in devotional service. И тогда по их милости, мы можем совершить существенный прогресс в преданном служении. We come to the perfectional stage. Мы добираемся до стадии совершенства. That's called prayojana, or the ultimate goal of life. Которая называется prayojana, или конечная цель жизни. And the presiding deity there is Krishna as Gopinath, the master of the gopis. А главенствующее божество этой стадии — это Гопинат, повелитель гопи.
So in the Chaitanya Charitamrita, right in the beginning, there's a description that these three deities are the main deities for the Gaudiya Vaishnavas. Читаем Чайтамриту, в самом начале объясняется, что три этих божества являются самыми главными божествами для Гаудии Вайшнава. And there's nice description of when they were first carved. Очень интересное описание есть того, когда их только сделали, то есть из камня высекли. It was immediately after Krishna left this planet. Это произошло сразу же после того, как только Кришна покинул эту планету. And Krishna's great-grandson Vajranath wanted to establish some temples and memorials in the places where Krishna had performed his pastimes. А внук Раджанаха Кришны решил увековечить его память, открыв тем самым места памяти, там, где проходили его знаменитые игры. But there was no one still living who had seen Krishna. Но на тот момент уже не осталось ни одной живой души, которая видела Кришну лично. Except Uttara. Кроме Уттары. Yes, Uttara, the mother of Maharaj Parikshit. Uttara – это мама Махараджа Парикшита. So she gave a description, like a verbal description. Она дала словесное описание того, как выглядел Кришна. And they carved, first of all, Madan Mohan. И прежде всего из камня сделали божество Мадана Махан. And then they called Uttara and they asked her, does this look like Krishna? Затем они позвали Уттару и спросили, похож ли он на Кришну. And she said, it looks just like Krishna. И она сказала, он выглядит, ну, прям как Кришна. Up to the waist. До талии. So then they made Govinda. Затем следующее божество, которое они сделали, было Говинда. And then they called Uttara, does this look like Krishna? Позвали Уттару и спросили, похож ли он на Кришну. And she said, it looks just like Krishna up to the neck. И она сказала, ну прям как Кришна до шеи. Then they carved Gopinath. Затем они сделали Гопинатх. And they asked Uttara, does this look like Krishna? И тогда они спросили Уттару, похож ли он на Кришну. And she said, it looks exactly like Krishna in every respect, from the top of his head to the bottom of his feet. И тогда она сказала, что он прям как вылитый Кришна от макушки головы до пяток. So all glories to these three presiding deities of Vrindavan. Вся слава трем главным божествам Вриндавана. Then second verse. Второй стих. All glories to Shamakund, Radhakund, Govardhan Hill and the Yamuna River. Слава Шьямакунде, Радхакунде, холму Говардхана и реке Ямуни. Now, Vrindavan is the most sacred place. Вриндаван – это самое сокровенное место. It's higher than any other place. Вриндаван выше любого другого места. However, in the Vrindavan area, Govardhan Hill is the most sacred. Однако в местности Вриндавана находится Говардхан, который является самым сокровенным в этой местности. Then, at Govardhan Hill, Radhakund and Shamakund are the most sacred. А в местности неподалеку от Говардхана находятся Шьямакунда и Радхакунда, и они считаются самым сокровенным местом в этой местности. So they are the most sacred of all sacred places. Радхакунда и Шьямакунда также являются самыми сокровенными изо всех сокровенных мест. And Vishwanath Chakravarti Thakur describes how one time Radha and Krishna were dancing there at that place. Шрила Вишванатха Чакраварти Такур объясняет, как однажды Радха и Кришна танцевали в этом месте. And they were just in such amazing ecstasy.
такой экстаз переполнял их, their bodies melted. Удивительно, но тела их начали таять. And Radharani's body became the waters of Radha Kund. Тело Радхарани наполнило Радха Кунду водой. And Krishna's body became the waters of Shyama Kund. А тело Кришны наполнило водой Шьяма Кунду. And so therefore, those Kunds are the liquid forms of Radha and Krishna. Поэтому принято считать эти кунды жидкими формами Радхи и Кришны. And therefore they are deities. Им поклоняются как божество. And you know, according to the real standards of deity worship. А по настоящим реальным стандартам поклонения божествам. I mean, if we actually going to take it seriously. Ну, то есть в случае, когда мы серьезно поклоняемся божествам, then only devotees who are second initiated can actually worship the deities. То божества могут поклоняться только дважды инициированные преданные. And particularly Radha Krishna deities. И в частности, такое требование для поклонения божеств Радхи и Кришны выдвигается. Actually, it's not proper. If devotees are not second initiated, try to worship Radha Krishna deity. На самом деле непозволительно поклоняться божествам Радхи и Кришны тем, у кого нет второй инициации. It may be permissible for first initiated devotees to worship Gaur-Nitai. Это может быть допустимо преданным с первой инициации поклоняться Гаур-Нитай. Может быть допустимо. You have to fasten your seatbelt and pray to the Lord. Нужно пристегнуть ремни безопасности и сильно молиться Богу. But for Radha Krishna must be second initiated. Но для поклонения Радхи и Кришне просто необходима вторая инициация. Yeah, so to bathe in Radha Kund and Shyama Kund, that's very special activity. Чтобы принимать омовение в Радха Кунде и Шьяма Кунде, нужно быть к этому готовым, так как это особое мероприятие. And one should not do it unless one has permission from one's spiritual master. И уж наверняка не стоит этим заниматься, если нет дозволения духовного учителя. I remember when I first went to India in 1976. Я помню, когда первый раз я приехал в Индию в 76 году. It was the Mayapur Vrindavan Festival. Это был в тот год фестиваль Майпур Вриндаван. And in those days there was no Bisleri water. И в те времена воды фирмы Bisleri не продавали еще. There was no 7-Up. И 7-Up тоже не было там. What's called 7-Berg. No 7-Up. And none of these soft drinks. Никакого 7-Верх и других прохладительных газированных напитков. In Mayapur, all there was a hand pump by the front gate. Все, что было в Майпуре, это колонка перед главными воротами. And that was it for drinking, for cooking, for taking bath, for the toilet, все. Для всех целей поменялась эта колонка. Для питья, для омовения, для приготовления пищи и даже для туалета. So, needless to say, everyone got sick. Стоит ли говорить о том, что все заболели? Well, it was something. Anyway, then we went to Vrindavan. Это было нечто. Ну, так или иначе. Потом мы переехали во Вриндаван. And there it was worse. А там дела пошли у нас еще хуже. Because the pump, again, there's only one pump outside the Krishna Balaram temple. Опять нас ждала только одна колонка на выходе из Кришна Баларама. And it was salt water. С соленой водой.
It was like drinking sea water. Похоже было по вкусу, как будто пьешь морскую воду. So anyway, Takabesh is name, Milas Krishna. So one day we went, all of us, 500 devotees, we went to Radhika. Мы приняли это как милость Кришны в любом случае, а через несколько дней 500 преданных нашей группы отправилась на Радхакунду. Okay, there we are on the banks of Radhakund. И вот они, мы разместились на берегах Радхакунды. Couple of sannyasis leading the group. Пару саньяси возглавляли нашу группу. They're like real tough American sannyasis. Такие реально крутые американские саньяси. Очень сильные. And they said, okay, you can take a bath here. И они сказали, так, ну все, омовение тут можно принимать. First of all, offer your obeisance. Сначала поклоны предлагаем. Then 3 drops of water on your head. Потом 3 капли воды на голову. Then you go in very gently. Так, потом мягко, осторожненько спускаемся. And no swimming. И не плавать. Just go under the water, come up and come out. Заныривайте, выныривайте и на берег. Okay. Понятно. Понятно. Да, понятно. So, most of the devotees understood. Ну, большинство преданных, конечно, поняло послание. Except for the ones who didn't understand English. Кроме того, кто не знал ни слова по-английски. So, about 50 of the devotees at the end. They just jumped in. И 50 преданных таких было, и они просто-напросто взяли и нырнули сразу в бегу кратко. And splashing. И давай плескаться там, играть, плавать, кричать. And when Prabhupada heard about that. Когда Прабхупада услышал об этом. Prabhupada said, right, no one can take bath in Radhakund again. Prabhupada сказал, все, больше никто омовение в Радхакунде принимать не будет никогда. And it was like that for about 5 or 6 years. 5 или 6 лет никто не принимал омовение. Anyway, the thing is that they're extremely, most sacred waters. Нужно понимать, что эти воды чрезвычайно сокровенны. And should be treated like deities are treated. К которым нужно относиться, как к божествам мы относимся. Then the verse continues, all glories to the great forest known as Mahavan. Продолжаем читать перевод стиха. Слава великому лесу Махавана. Where Krishna and Balaram displayed all of their childhood pastimes. Где Кришна и Баларама являли свои детские игры. Then verse 3. Текст 3. All glories to Keshigat, where Krishna killed the Keshi demon. Слава Кешигату, где Кришна убил демона Кеши. So, yeah, Krishna to kill the Keshi demon. The Keshi demon came running towards Krishna. Демон Кеши приближался с разбегу на Кришну, и Кришна убил демона. By putting his arm down the throat of Keshi. Он засунул свою руку прямо по горло демону Кеши. And Keshi bit Krishna's arm hard. Кеши со всей силы укусил Кришну за руку. But Krishna, his arm was down his throat. Krishna suffocated Keshi. Но рукой, которая была в горле у Кеши, Кришна уничтожил Кеши. But when Keshi's mouth came off Krishna's arm, когда Кришна вытащил руку из горла Кеши, there was a big mark on his arm from the teeth of Keshi. Следы от зубов Кеши все еще были видны на
на руке Кришны. And that mark is still there today. И по сей день эта вмятина видна. And sometimes, you know, the cowherd boys, they are tough guys. Иногда мальчики-пастушки ведут себя очень круто. Don't play around with the cowherd boys. Не связывайтесь с мальчиками-пастушками. And sometimes they like to boast to each other. Boast, like show off. Иногда они любят хвалиться друг перед другом. Who do you think you are? Ты кто такой? Что ты о себе возомнил? You're not very strong. Ты вообще слабак. Look at me. Вот, посмотри сюда. I'm tough guy. Я круче тебя. So you just be careful, okay? Так что давай, смотри у меня, веди себя хорошо ты. And sometimes they go to Krishna and they say that to Krishna. Иногда они так и к Кришне подходят и так же ведут себя с ним. Who do you think you are? Ну ты кто такой тут, да? You just don't get smart with us. Давай тут не умничай. And then Krishna shows, look, you see this? Потом Кришна показывает им отметины от зубов Кеши, говорит, видали? You remember Keshi? Помните, Кеша был тут такой? Could you have killed Keshi? Кеша кто-нибудь из вас убил, а? And the boys say, oh, okay, all right. И тогда мальчики-пастушки говорят, ну ладно, ладно, чё ты? And Krishna, he really didn't appreciate Keshi. Кришне очень не нравился Кеша. And when he killed Keshi, he kicked him. Когда он убил Кеши, он его еще и пнул. Кеши's already dead. Кеши и так уже помер. But Krishna gave him a good boot. Но Кришна пнул его хорошенько, от души. Like much better than the World Cup. Хороший получился удар, лучше, чем в финале чемпионата мира по футболу. And then Krishna kicked him again. Затем Кришна еще раз ему вломил. And again. И еще раз. And again. И еще раз. And again. И еще раз, и еще раз, и еще раз. And he just booting and booting and booting. Пинал его, пинал его. Until Keshi looked like a lump of jelly. До тех пор, пока Кеши не превратился в желе растоптанное. You couldn't even see what is this. Невозможно было даже разглядеть, что это за субстанция такая осталась. Right. All glory is to the Vamsiva tree. This is verse 3, continuing. All glory is to the Vamsiva tree where Krishna attracted all the gopis to come by playing his flute. Слава дереву Вамшивах, под которым Кришна играл на своей флейте, привлекая к себе гопи. The gopis, well, different gopis were doing different things. Разные гопи занимались разными делами. Some were cooking for their families. Некоторые готовили для членов своей семьи. Картошку по-деревенски готовили. Anyway, they're cooking different things for their families. Разные еще другие блюда готовили своей семье. Some of them were breastfeeding their children. Некоторые из них кормили грудью своих детей. Some of them were dressing and decorating themselves. Некоторые из них одевались, накрашивались. But then Krishna played his flute. Но затем Кришна заиграл на флейте. And when Krishna played his flute, they just dropped everything. А когда они услышали, как Кришна играл на флейте, они все побросали. Das bedeutet Kartoffel Pudding. Whatever they're cooking, just let it burn. Что бы они там ни готовили, они это бросили прямо на плите подгорать. Goodbye, картошечка.
Just let it burn. Пусть жарится дальше и подгорает. Those who were breastfeeding their babies. Те же, кто кормили грудью детей своих. You know, like maybe outside the house, like out here. С внешней стороны, вот, например, нашего здания, вот в том небольшом помещении на улице, например. They just put the babies down. Они просто взяли детей, положили на пол. And they just left the babies. Просто оставили детей одних. And those who were dressing themselves and decorating themselves. А те, кто наряжались и прихорашивались, they just dropped everything and just ran. Они просто все побросали, все свои украшения, свои краски и побежали навстречу Кришне. So it was quite an amazing scene. Это достаточно удивительная сцена, поверьте. Prabhupada describes some of them. Well, they just quickly tried to cover their bodies with something. Как объясняет Шрила Прабхупада, они попытались быстро прикрыть как-то свое тело, чтобы. And so some of them put the top piece of clothing on the bottom part of their body. Хоть как-то выглядеть, но получилось наоборот. Нижнюю часть одежды одели на верхнюю часть тела. And the bottom piece of clothing on the top part of their body. А верхнюю часть одежды на нижнюю часть тела. Can you imagine? Представляете себе такое? It must have looked very extraordinary. Вероятно, это выглядит очень необычно. But they didn't care. They just ran to meet Krishna. Но им было все равно. Они бежали навстречу Кришне. And some of them were putting on gopi dots. Кто-то из них ставил себе гопи-дотсы в этот момент. Or каджал on their eyes. Или каджал себе на глаза рисовал. You know, this black stuff. Знаете, черного цвета такие штучки. And they put the каджал on one eye. Каджал на один глаз они себе поставили. And then they heard Krishna's flute. И тут флейта Кришны зазвучала. Drop the каджал. Выронили каджал. And off they ran. И побежали, и след их простыл. So it was very amazing, very amazing. Это очень удивительное описание. And Krishna was standing under a big banyan tree by the Yamuna. Кришна находился под большим баньяновым деревом неподалеку от Ямуны. And so they gathered there with Krishna under that tree. Они собрались все вместе там, вместе с Кришной под этим деревом. Now, when Lord Chaitanya visited Vrindavan, the original tree was there. Когда Господь Чайтанья посещал Вриндаван, то самое изначальное баньяновое дерево все еще было на месте. But shortly after that, there was a big flood, and the tree was washed away. Но вскоре после этого был большой поток, и дерево смыло. But the devotees, they found the tree the next day. It was washed down the Yamuna some distance. Но преданные на следующий день отыскали это дерево, которое Ямуна унесла на какое-то расстояние. And they took one branch off the tree. It was still basically alive. Они выловили одну ветку дерева, которое было все еще живо. And they planted that branch where the tree had been standing. И посадили эту ветку в то место, где стояло дерево раньше. And that then grew into the tree, which you can see there if you go there now. Та самая ветка разрослась в дерево, которое вы можете увидеть сейчас, если отправитесь в то место. So it's kind of the original tree. Так что это вроде как и изначальное дерево получается. Approximately. Примерно.
Yeah. So then, all glories to all the 12 forests of Vraja. Вся слава 12 лісам Враджа. At these places, the son of Nanda, Sri Krishna, performed all of his pastimes. В них прошли все игры сына Нанды Шри Кришны. Then verse 4. Четвертый стих. All glories to Krishna's divine father and mother, Nanda and Yashoda. Слава божественным отцу и матери Кришны, Нанде и Яшоде. After the gopis, next is Mother Yashoda. После всех гопи идет мама Яшода. The gopis are the most advanced devotees. Гопи самые возвышенные преданные. Next is Mother Yashoda. А после них мама Яшода. And following her is Nanda Maharaj. А за ней Нанда Махарадж. So Mother Yashoda, she is very amazing devotee. Мама Яшода очень удивительная преданная. Vishwanath Chakravarti Thakur says. Vishwanath Chakravarti Thakur говорит. She is so concerned about Krishna. Она так обеспокоена, что там, как дела у Кришны. Is Krishna all right? Все ли у него в порядке? That she will give her life 10,000 times if there is one grain of dust on his forehead. То Кришна готов вручить ей свою жизнь 10,000 раз, если хоть какая-то пылинка идет на ее лоб. So when Krishna goes out, goes away from home to herd the cows. Когда Кришна выходит из дома и отправляется пасти коров. Oh, Mother Yashoda is very concerned if he's all right. Мама Яшода сильно беспокоится, как он будет их пасти. Sanatan Goswami gives nice description in Brihad Bhagavatamrita. Sanatan Goswami дает замечательное описание Брихад Бхагаватамрита. Krishna is leaving with the cowherd boys. Кришна покидает дом вместе с мальчиками-пастушками. They walk a few meters. Они проходят несколько метров. And Mother Yashoda comes running. А мама Яшода бежит за ними. Krishna, Krishna, wait! Кришна, Кришна, подожди! Yes, Mata, what is it? Да, Мата, в чем дело? Mother Yashoda, with the edge of her sari, wipes Krishna's face. Мама Яшода краешком своего сари начинает прикрывать Кришне голову. Please make sure you stay clean. И вытирать ему голову. Пожалуйста, будь аккуратным и чистым, говорит он. Yes, Mata. Да, Мата. And all the cowherd boys are looking at Krishna. Все мальчики-пастушки смотрят на Кришну. And they're all laughing. И все смеются над ним. Look at him. He's a mummy's boy. Вот он, маменькин сынок. He's a sissy. Сосунок он еще совсем. And Krishna says, Mata, we have to go now. Кришна говорит, Мата, нам уже пора уходить. They walk 10 meters. 10 метров походят. And Mother Yashoda comes again. Мама Яшода снова догоняет их. Krishna, Krishna, wait. Кришна, Кришна, подожди. Here I have some special betel nuts for you. Вот, у меня тут для тебя особая орехи бетеля. Yes, Mata. Да, Мата. Thank you. Спасибо. And all Krishna's friends are laughing at her. И все друзья Кришны смеются над ним. They walk another 10 meters. Проходят еще 10 метров. Krishna, wait, wait. Кришна, Кришна, подожди. I have a special preparation for you. Я тебе тут вкусняшку приготовила. Some sweets mixed with fruit. Сладости, да еще и с фруктами.
Thank you, Mata. Спасибо, Мата. Actually, I've got plenty of food in my lunchbox. На самом деле, у моей коробочки обеденной так уже полно всего. We'll take this. This is special. Но мы это возьмем, это особое блюдо. Yes, Mata. Да, Мата, мы берем это. And off they go another 10 meters. И еще 10 метров они проходят. Krishna, wait, wait! Кришна, Кришна, подожди! Let me check your clothes. Дай, подожди, одежду проверю твою. Yes, Mata. Да, Мата. And the cowherd boys are giggling. А мальчики-пастушки хихикают, глядя на все это. And then they go another 10 meters. Проходят они еще 10 метров. Krishna, wait, wait! Krishna, подожди, подожди! Let me check your ornaments. Подожди, я проверю, как на тебе украшения все сидят. So, this goes on for maybe 1 to 1.5 hours. Час или полтора, мама Ишода все там проверяет. And they reach the bottom of the hill at Nandagram. Кое-как они доходят до подножия холма в Нандаграме. And Balaram intervenes. И тогда вступает Баларама. Listen, Mata, we have to go. Послушай, Мата, нам уже пора. And Mother Yashoda says, well, I'm coming with you. И тогда мама Ишода говорит, ну раз так, я тогда с вами. And Balaram says, you can't come with us. Баларама говорит, тебе нельзя с нами. And she says, Mother Yashoda says, I will cook lunch for you out in the fields. Мама Ишода говорит, а я вам там прямо на поле обед приготовлю. And Balarama says, Mata, we have our lunch boxes. Баларама говорит, Мата, у нас коробочки с обедом с собой. And Mother Yashoda says, well, I'll come anyway. Мама Ишода говорит, но я в любом случае пойду. I know how to herd the cows. Я и коров пасти умею. I'll help you. Я вам помогу. And Balaram says, Mata, listen, Mata. Баларама говорит, Мата, послушай, Мата. We do not herd the cows. Мы на самом деле вообще коров не пасем. They're so attached to Krishna. They just follow Krishna wherever he goes. Коровы настолько привязаны к Кришне, что сами идут за ним, куда бы он ни направился. And all we do is play. А все, чем занимаемся мы, это просто играем. And Mata! Mata! You are too old to play. Ты слишком старая, чтобы играть с нами. Вот разочарование какое, а? And poor Mother Yashoda, she cannot say anything. Бедолашка, мама Ишода ничего не может сказать в ответ. Бедолашка. And she has to go home. И ей приходится возвращаться домой. So, yes. Mother Yashoda, what a devotee, what an amazing devotee. Какая же удивительная преданная мама Ишода, правда? And then, let's see who is up next. Что там у нас дальше? Посмотрим. All glories to the cowherd boys headed by Shridam. Слава мальчикам-пастушкам, возглавляемым Шридамой. The older brother of Radharani and Ananga Manjari. Старшим братом Шримати Радхарани и Ананга Манджари. You know, when Krishna left Vrindavan, he went to say goodbye to everyone before he went. Когда Кришна покидал Вриндаван, он пришел каждому жителю Вриндавана лично, чтобы сказать до свидания. And Shridam was in Bandiravan. Шридам в этот момент находился в Бандировани. And Krishna went and said, goodbye, I'm going to Mathura. Кришна пришел к нему и сказал, до свидания, я отправляюсь в Матхуру. I'll see you tomorrow. Увидимся завтра. And Shridam said, Krishna, you know, I have a feeling you're not coming back. Шридама сказал, Кришна, знаешь, у меня такое предчувствие, что ты не вернешься назад. And Krishna said, no, no,
I'm coming back. Кришна сказал, нет, нет, я вернусь назад. If I'm not back tomorrow, I'll be back the next day. Если не завтра, то послезавтра точно вернусь. And Shri Ram said, but I just have a feeling you're not coming back. Шри Рам сказал, но у меня предчувствие, что ты не вернешься назад. And Krishna said, all right, just wait right here. И Кришна сказал, хорошо, давай договоримся, ты будешь ждать меня здесь. Сюда. Вставай сюда. On the spot. Вот yeah. Прямо на это место вставай. And don't move. И не двигайся. And you'll see, I'll be back, if not tomorrow, the next day, or latest the day after. И вот увидишь, если не завтра, то послезавтра, но уж точно послезавтра я приду обратно. And she said, all right, I will wait here, and I will not move. Сказал, я буду ждать тебя здесь и никуда не двинусь с этого места. So, next day, Krishna didn't come back. На следующий день Кришна не вернулся. Shridhar was just waiting right on the spot. Shridhar продолжал ждать Кришну на том же самом месте. Next day, Krishna didn't come back. На следующий день Кришна не вернулся. Third day, he didn't come back. На третий день Кришна не вернулся. But Shridhar was waiting on that spot. Но Шри Рам продолжал ждать Кришну на том же самом месте. One week passed, Krishna did not return. Неделя прошла, а Кришна не возвращался. And Shri Ram was still waiting there. А Шри Рам был на том же самом месте. Then 2 weeks, 3 weeks. Две недели прошло, три недели прошло. Then 1 month and Krishna had not come back. Месяц прошел, а Кришна так и не вернулся. But Shridhar was still standing right there. Но Шридхар все еще стоял на том же самом месте. And then 3 months and then 6 months. Три месяца прошло, затем полгода. Krishna had not returned. Кришна так и не вернулся. Shridhar was still waiting right there. А Шридхар продолжал ждать. Он стоял на том же самом месте. Then 1 year passed. Год прошел. And then 2 years. 2 года прошло. And then 3 years. And then 5 years. 3 года прошло. 5 лет прошло. And Krishna had not returned. А Кришна так и не вернулся. But Shridhar was still waiting right on the spot. Шри Рам продолжал ждать Кришну на том же самом месте. Him, все говорили ему, ну ты не можешь просто стоять и ждать. Said, а он говорил, Кришна сказал мне стоять и ждать его здесь. Я стою и жду. Then 10 years and 15 and 20 years. 10 лет ждал, 15 лет ждал, 20 лет ждал. And then 50 years. 50 лет ждал. Krishna had not returned. Кришна так и не вернулся. And Shridhar was still standing on that spot. И Шридхар все еще стоял на том же самом месте. Finally, Krishna returned. В конце концов, Кришна вернулся. 4,500 years later, as Lord Chaitanya. Через 4500 лет, как Господь Чайтанья. And Shridhar was still standing there. Шридхар все еще стоял на том же самом месте. But now he had changed into a deity. Но теперь он уже превратился в божество. And Lord Chaitanya embraced Shridhar, the deity. Господь Чайтанья обнял божество Шридхара. And he said, "See, I told you I'd come back." И сказал: "Ну видишь, я же говорил, что вернусь." So that deity is still there. Это божество Шридхар по сей день на том же самом месте стоит. This is a nice example of determination in Krishna consciousness. Пример Шридхара очень хороший пример решимости в сознании Кришны. Конечно, мы не на таком уровне.
And all glories to the cows and calves of Raja. Вся слава коровам и телятам в Радже. And we will continue tomorrow. Продолжение следует завтра. Shri Vrindavan Dham Ki. Shri Vrindavan Dham Ki. Shri Vrindavan Dham Ki. Shri Prabhupada Ki. Hare Krishna. Hare Krishna. Его святейшество Шрила Бхакти Чайтанья Свами Махараджа Ки. Any one comment or question? Один комментарий или вопрос. О, да, пожалуйста. You know, I've not heard whether he did or not. Я не слышал, купался он или нет, вот как он был. But he definitely, when he went there with ISKCON devotees, he would just put the water on his head. Но когда он приходил вместе с исконовскими преданными на берега Ракунды, обычно он окроплял голову водой. And Śrīla Bhaktisiddhanta said, Śrīla Bhaktisiddhanta did that also. Śrīla Bhaktisiddhanta также поступал. And he said, it's just the same as taking a bath. И говорил, что три капли на голову приравниваются к полноценному омовению в Радхакунде Шьямы. Exactly the same. It's nothing less at all. Это то же самое абсолютно и не меньше. So, you know, there's always talk about should we, shouldn't we, is it right, is it not right? Очень много разговоров, следует ли нам принимать омовение или нет, правильно ли это или неправильно. But you can, at least you can be sure, if you just put water on your head, there's not going to be any problem. Но вы можете быть уверены, что если вы просто окропили голову тремя каплями, то никаких проблем нет. So, you know, it's a sort of conservative approach. Консервативный подход к купанию, так сказать. Is that okay? Ответил я за это. Hare Krishna. Okay, спасибо вам большое, Шрила Прабхупада Ки. Какая наша программа? Расад будет? Да. Расад будет? О, Расада. Туда на меня.